Я не знаю. Подождите, куда оно делось? А я вам скажу, куда оно делось. Ваши коллеги, нет, ваши коллеги 3 августа 2020 году. Первый раз я написал заявление. Ваши его взяли, копию, с суда потом. Потому что мое заявление было выкинуто в мусор. Дальше. Я прийшла опять написала заявление. Якщо б ви її притягнули до адміністративної відповідальності, штат на 51 гривна или 81 гривна, ничего этого не было. Ничего. Теперь вопрос по сути. Дальше. Ви розбиралися, передо мною хто жив? Що там відбувалося? Нет. Лично я в этом не разбирался. Почему? Объясню почему. Почему это сделала я? В мой функционал сотрудников уголовного розыска это не входит. Почему это сделала я? Данные ситуации имеют административный характер. Вот, кстати, Всем розыска. Вот, я читала про розыск. Да. Вам дознание передавала, чтобы вы нашли какую-то особу. Вы сказали, вы ее не можете найти. Что делаю я? У меня же документы есть. Я пишу клопотання, де коли буде саме ця особа. Почему я должна это было делать за вас? Я не знаю. Я когда что ознакомилась было с вашим против- рапортом, я стояла, думаю, ну гниды, понимаешь? Гниды. Ну что было написано в канале? Вот что было написано? Что? Ни хрена не было написано. Вот я вот, кстати, мы завтра будем у ТВО дознание, я его завтра возьму с собой. То, что вы там написали. Можете на 11 часов приезжать на Матросова 29. Приезжайте, посмотрите, что там было написано в том рапорте. Давайте так. По данному факту проводилось служебное расследование. Яка? Нет. Да. Нет. Да. Я расскажу больше. По данному факту, так как мне не оказали никакой помощи, я поехала в травматологию. По я- вашему факту, насколько мне известно, вы обжаловали наше решение. Нет. Отказать в возбуждении уголовного дела. Потом в судебном порядке обратились. Нет, подождите, я не обжаловала, не была не там. Было Было нет. возбуждено 120. После того, как мне отказали дать направление на СМЕ, что я делаю? И опрашиваю Бабуля, у клиентов. которой Что я заблокировали делаю? Я карточку. еду в травматологию, Да. фиксирую побои. Они вообще сказали, что вы приехали к нам, вам в полицию. Я говорю, мне в полицию отказались на СМЕ давать. Я еще в тот день вышла с райотдела, я позвонила на Матросова 29, стояла и плакала. Я приехала в травматологию. Опять-таки. Подождите, я сняла Хорошо, побои. давайте я дослушаю. Откуда вы они взялись? Вам их причинил другой человек. Я- Но, Так сама людина на сегодняшний час. наверное, это второй житель коммунальной Куда делся молоток, мне интересно? Я еще раз вам Куда говорю. молоток Вы делся? А я помню плохо прекрасно. помните ситуацию. А я К вам просто- приезжало 2 экипажа. Сначала у вас был экипаж патрульной полиции. Куда делся молоток? Потом А он поехал молоток в ЖСО. у нее забрали, я еще раз говорю. А так как она не отдавала молоток, она уперлась, она в стену. А что вы меня идете и толкаете? Человека палит. Давайте не конфликтовать. Идете и толкаете, это уже не первый раз. Что, ну и что, на камере, между прочим, зафиксировано. Да вы что? Да вы что? Давайте продолжим нашу дискуссию. Вы отобрали у нее молоток, уперлись ногой в стену. Именно я. Я говорю, отобрали молоток. Именно я. Дальше. Именно. Вы ходите, вы с квартиры, зовете ее, это, я же еще не знала, что это сестра. Берете, отдаете молоток, который ложится в пакет. Я вообще, я стояла, у меня... Вертикальный у меня шок эфир был. повеселее, Я- да? Так лучше. Я была в таком ужасе. Это, Раскручивалась. это просто капец. То, что вы сейчас создаете, я скажу вам честно, это сумбур мысли. Давайте, ну, Так последовательно. мы- Не вопрос, я вам расскажу процесс, как работает то или Мне иное. не надо, подождите. Я еще раз говорю, сколько сделала я за это время? Да, ну, понимаете, я уже нашла, у которой я хотела, у кого Я она вам підійшла. Ви чули? жилье. Понимаете? Я уже до этого дошла. что, тебе Дальше. пишут, смотри. Ознакомься со своим делом. Я соблюдала все, что мне говорил делать адвокат. Собирать те документы. все А что за документы, приложение? полностью Людина захоче зайти. А, Я понял. прочитал. Понял. Не, я не успел, я только одну строчку прочитал. Вот. А какую Да. надо строчку? Все, понял, благодарю. Не после того, как было нападение. Иногда Ну, при- здесь все слышно, что ты говоришь. Известно Ты ли же вам, сказал, что чем ты до пользовался. того, как напали на Люди. меня, ребенок был поставлен на учет к службе по делам детей. Нет, конечно. Откуда мне это известно? Ну вот я вам еще раз, рассказываю. я А у еще меня раз. вопрос, почему Не вы всегда это все идеально проходит. Я не могу вам Все тут ответить. идеально. Просто надо иногда... Надо готовиться, думать, да? Вы же говорите, что Спасибо, Почему ты не проходишь благодарю слово за новое? совет. Что ты проходишь? У меня его нету, я его потерял. А ты что, сделать не можешь? Новый? Я заказал уже. Не сталкивался, это не Ну, потому входит что в мой вот функционал. для того, чтобы что-то говорить, до того, как я пошла в суд, до того, как я пошла в суд,
Я Смысл приходила. тогда, что ты ему подписал громаду. Зачем Я я? не понял. Зачем я к вам приходила? Но во всяком случае, как минимум, зафиксация. А чем оно закончилось? Зачем? Да? Две инвалидности я и ребенок, который остаточно остался. Вот чем закончилось. Ну вот я вам рассказываю. Две инвалидности, это первое, и ребенок. Остался только А они наших не пропускают, что ли? А что, мне нравится поесть? Не, ну оно было, нет, ну его Ну вообще охреневшие, конечно. Было, которое куртку порвало. Это же он же ж меня выпихивал, я же ж на него уже Простите наши, пожалуйста. Я на него написала. Да я тоже хочу выйти, но... Вы почему вы начали держать человека, пока не Выпустите нас, сотрудники вменяемые? Так а что вы его не отодвинули, который на женщину тут прямо И ногами стоишь меня, и ногами. Что, вы не видели? Именно вот так. Я убираю ноги, а он проходит. подбегайте. Короче, давай тогда так, да? А чего вы не пускаете людей? Что А, случилось? пожалуйста, зафиксируй на камеру. Да мы Шановний, уже 5 раз фиксируем, он шановний, вообще невменяемый. Говорит, нельзя кричать, нельзя ходить. Що ви сказали тільки що? Руки вберіть від мене. Руки уберіть. Руки уберіть. Сереж Барський, подойди, пожалуйста. Ця особа. не толкайте меня. Що ви робите? Ну ви... Ваши глаза. Убирайте, убирайте это быдло. Он реально постоянный провокатор. Эта особа на голубому сказала, що ці документи були виявлені людини, ви можете в жопу собі запхати. Не знаю, как вы импровизируете свои слова. Саме так ви й Я казали. сказал, что можно сходить в туалет. А це не те саме. Сереж, попроси, чтобы мужчина вошел. Я туалет. Я чувствую, что его Так. Це, а хто знає, з документу цієї особи? А вы отсюда или? А вы же не представляете, Вот вот это это вот женщина. Откуда? документ. А, ну проходите, чтобы этого... Можно этот человек в суд пришел? Хоче Да сейчас документи ваші представте. Мало шановний, зовсім не шановний. Документи ваші. Анжелика, он ко мне не сразу. Не толкайте, я сейчас Пожалуйста, меня не придавливайте. блокируйте работу суда. Нет, Не блокируйте работу суда. вы сейчас. Все, я вас попереджаю. Якщо ви будете блокувати суд, я вас виведу з зони суда. Ви зрозуміли? Руки уберите. А чё вы ее трогаете? Чё вы ее... А что она не так делает? Ты видишь, он творит? Что она не так делает? Чё вы ее трогаете? Что случилось? Я не могу понять. Кто вы такие? А кто вы такой? такие? Кто вы Представьтесь. такие? Кто вы такие? Ви прийшли куди? Ви Я народ Украины, я пришел в свое я народ здание. України теж. А чё вы нас Я народ толкаете? України. Чё вы нас толкаете? Я народ Та ні, ви не народ України. Чё Ви вы толкаете особа нас? Ні, коли розмовляєте так. Ви службова Так чё вы особа, не девушку народ толкаете, України. алло? Ти інагент, щоб ти понімав. По факту. На землі України. А вот как вы можете женщине бороться, с мужиками не умеете? Та є від людини нема нічого геть. Ваші документи, шановний. Ні, не шановний. Не шановний, ваші документи. Оскорблення. Документи ваші. Тебя блокирование работы суда. Мне что, чтобы не надо вызвать документы? Що у вас за документи? Були виявлення. На себя вызывай. Анжеліка Миколаївна. Ні, це не Я документи. зрозумів. Це не Я документи. зрозумів, мені потрібне ім'я. Анжеліка. Я зрозумів. Ми зараз проб'ємо по планшету і ось так. А что не документы? В Конституции написано, что можно использовать такие документы. Это вы сами решили, что это не документы? или Да, он так вирішив. А що там в Конституції? Он же воюет. что? Что можно Що ви- использовать... Документи. В Конституції написано, я- написано, що міжнародні договори є пріоритетні у чинному законодавстві. Будь Так ласка, от, будь ласка, згідно, уберіть руки від мене! Кричіть. Я ж вас... Та тому що він штовхає мене завжди. Не прослухай. Уйдіть від мене, одійдіть, будь ласка.
Ратифікований Верховною Радою України. Да? Так. І на основании пакта о громадянських і політичних правах, 16 стаття, що людина може самовизначитися в будь-який момент, будь-де. Більш того, конвенція, яку підписала Україна, є після цього. Людина є третьою стороною у цій угоді, на користь якої і працює усе законодавство. Тому я не розумію, чому службові особи, які порушують законодавство, ігноруючи правосуб'єктність, де президент, до речі, є гарантом і відповідальною особою. Если вы не узнаете человека, то вы правовую У смерть міжнародній чините. спільноті. Придется отвечать когда-никогда. Ви президента зараз підставляєте. Я считаю, що должен бути самосуд. По відношенню до нього повинен бути самосуд. Тільки спочатку... Ні, я Его считаю, що сначала- коли мироздание рано или Сейчас его поздно сначала сама система повышают. его зачистит. А потом Сама я еще раз система повинен его самосуд. зачистит. Потому что вот просто не дошел еще, не дошла еще Там же было все черга. равно, что тут Диде. стоял орал. Он же ж воюет только с женщинами. Видно, женщинам его хорошо обижали в детстве. У нас послужной список, вернее, портфолио таких особей, которые считали себя бессмертными, очень большой уже. Вот, да, на Вертухай. Который, кстати, мониторит западные партнеры. Ну, пусть посмотрят на эту особь. Какие решения принять? Кто не понял? Вы сюда пришли, не мы. Ми маємо право їх виставити за межі. Стаття 162 Закону України про судоустрій і статус суддів. Конституция Я вам- я Украины вам для вас пояснив, устав. я Первый, ты чего Заважаю, тут? да. Ты чего тут? Это Ты вы, слишком хорошо себя чувствуешь. это вы бабушку судите, делаете эту полезную работу, бабушку судите или что? Им даем только вот это, чтобы они все больше... Зеленую дорогу, да. Ну понятно. Какая работа? Это ты работаешь, им зарплату Зарабатывают получаешь. копейки. Какая Ты работа? вор! Ты Ты гнида хуже душевная. Они с чем-то орка! борются. Гнида Ты душевная. Что ты именно брешешь? хуже орка! Якщо ви будете мене оскорбляти, я вас виведу на вулицю. Так что ты нас оскорбляешь, алло? Что ты Ви брешешь? зрозуміли мене? Ти мене Ви зрозумів? зрозуміли? Ти Ви брешеш. українську мову, розумієте? А что ты нас оскорбляешь, алло? Ти українську мову розумієш? Що я брешу? Що ви мені що ви ми- оскорбили що мене? заробляємо? Я брешуєте? То, що ми Ви заробляємо. оскорбили мене? Я То, що ми брешую? заробляємо, ти брешеш. Заробляєте на це. На На цьому. цьому? Заробляєте. От ти брешеш. От ви не От ти воюєте, брешеш. ви не служите, а ви приходите і провокуєте брешеш. тільки здесь, і все. А вы геноцидите народ Украины. Пособники. Я не знаю. А его женщина обидела, видно, хорошо. Нет тестостерона, если что. Что делать? Подожди, а кому Может написать какую-то бумажку за невызнання людини? А ну-ка, расскажите мне. Может пора просто, уже сколько нас не пускают сюда. А яка ще раз стаття? Ну так зачем тогда языком? На яку ви слаєтесь Стаття факту? 16 пакта о громадянських і А політичних как правах. по-другому, если пенсионеры не выживают? У нас во все нормальные суды нас пускают по Вы этим. их не сопровождаете, когда им газ отрезают, когда им грязь отрезают. Хвилиночку. Вы ж сопровождаете. Це самовиявлення людини було розіслано ще в 2014 році цей образок усім структурам України. Усім. Никто им не мешал. И в СБУ, и проверки были, и все признали, кроме вас. Так, только. я Ви зараз за свої документи робите, Так, да? да, за цей образок, цей зразок. Якщо я його сфотографую, і я просто маю повноваження подимати ці питання Вот на это самый вирішення. показательный вариант. Як, Ну, можете є ці без вот документи? так Вот так сфотать. можете сфотографировать. Ну, я так, извини, что я за тебя Вот говорю, вы конечно. говорите, вот вернемся к разговору, вы многое не знаете. Возьмите, вот приедете Є завтра на якісь 11 індивідуальні часов в ознаки, УМП, якими міг надати просто запит? ознакомьтесь с ним.
Ну, тут выдержки именно. Тут сзади написано, чем подтвержден этот документ, какие статьи, Конституция и так далее. Это не мы придумали, это мир придумал для людей. Вот заметили, когда нет этого провокатора, все тихо и спокойно происходит. Приедьте, вы посмотрите. Как появляется И потом, провокатор. дальше, это вы 10 января приехали. 9 января, Чому у нас когда пришел питання? ее пьяный У нас брат, а полиция... да, на служить колізія. Я розумію, що всі міжнародні правові акти, які ратифіковані і визнаються найвищими, ніж наші закони. Але є І закон у про чинному демократичний- законодавстві також. Так, І є пріоритетні. закон про демократичний облік осіб. Яким чином це стосується людини? Щас, Добре. Там визначена стаття 13, за якими документами здійснюється посвідчення особи. Тобто я можу посвідчити особу, паспорт громадянина, посвідчення пенсіонера, водія. Там є блоки визначені. І там не передбачається вказане волевиявлення. І наша структура працює на основі цієї документу і закону про судовий статус суддів, який прямо вказує, що ми маємо право перевіряти, які документи, які визначені із цього закону. Я розумію вас. Я відповідаю, бо там це декілька діалог, відповідей на це. Да. По-перше, демографічний реєстр ніяким чином не стосується людини. Вислухайте, будь ласка, не стосується людини. Коли людина виявилась і керується, я забуду. Я зрозумів, я ще для подальшого розуміння людина, ми зараз визнаємо як статус людини, так? Як статус, Да, да, да. правосуб'єктність саме людини. И он когда читал... А ви можете вийти, щоб ми поспілкувалися з вами конструктивно? Почему я должна была... Ну, це не конфліктна ситуація, це просто з боку судової охорони, це провокація, я так вважаю. Просто кто-то выступает по одному, кто-то по другому. И по сути вы нарушаете наши права. И Поднимається питання для вищого однакове застосування цієї от вашої норми, і я неправильно сказав, нашої норми. І тому я вас розумію. Ви ваше волевиявлення все ґрунтується на міжнародних правових актах. Не тільки, а чинному законодавстві це Ну, також. це чинне законодавство передбачає всі ці міжнародні, які ратифіковані, і вони є нашим чинним законодавством. Я вас розумію. А у нас більш, як сказати, більш вузьке значення, якими ми користуємося законом. Дивіться, І ми не можемо розширити, і для цього я буду подимати це питання. Для цього я буду питання подимати. я благодарю, что вы задаете вопросы. Может, когда-то мы разберемся, то что... Це в будь-якому Да, ще бо розберемося. це вже Хорошо, не благодарю. питання, воно вже Це ж, нагальне. це конфлікти. Я, Вони не повинні це не відбуватися. конфлікт, це нерозуміння з боку судової охорони. Або, наскільки ми це вже наблюдаємо, деякий час, і, впродовж такого довгого часу, це маніпуляція з боку суда. Наприклад, судді не дуже вигодно, щоб громада зайшла на засідання, наприклад. Да? І по усній вказівці судової охороні дається наказ не пропускати під начебто тим, щоб волевиявлений не є документ. Под каким-то соусом, Хоча короче. прийду на російську більш В якому у нас ця конституція захищена? Так. Потому что, взять вот смотрите, Конституцию, я не помню статью, но неважно, не суть. В Конституции сказано, что, по-моему, 55, что любой человек может защищать свои права, в том числе и в суде. Так почему же, когда, допустим, для того, чтобы защитить свои права, в том числе нужно, в данном случае это права другого человека, да? Там, пенсионеров, которые сейчас попали в такое скрутное становище. И, соответственно, для того, чтобы защитить их права, нужно зайти на территорию суда. Я понимаю, что есть такое понятие «живые в суд не ходят», но если бы это касалось меня, например, да, я в большей части стараюсь це питання вирішувати в письмовій формі. Але у цій ситуації треба, ще раз кажу, захистити права інших людей. Але ви кажете паспорт, да, щоб зайти
зайти на територію. Не от, тільки паспорт. Ну, Все, що посвідчує особи, передбачено законом. в том числе. Так вот, во-первых, что касается паспорта, ну, рекомендую вам тоже посмотреть положення про паспорт, где навіть не передбачено зразка. А, це вже мені вже це казали. Да, це, да. Не, еще Ми по... це питання жінки, вже... ми вже це Да. розглядали. А Еще якщо така помимо альтернатива? этого, извиняюсь, я встряну, помимо этого паспорт дает статус мигранта тебе, ты намного меньше прав там и так далее. Там есть нюансы, но... Ну, да. мы не просто так этим Я занимаемся. зрозумів, що Документ, посвідчуючи особу. Да, То есть всё, это называется, у вас это, ну не у вас лично, ну полицейский, это называется офизичить. То есть приклеить человека живого к особе, к виртуальной персоне, которая, ну это не живая персона. Это Майно созданное- государства. Подожди, это созданное государством. Вот. Но Я по зрозумів. неведению раньше мы так и считали, что я там ФИО, да? А на самом деле это просто виртуальная персона, созданная еще, когда создавался документ свидетельства о рождении, вернее, вот эта актовая запись, да? Вот тогда создалась эта персона. Вот. Но сейчас мы это поняли. Ну, меня, например, обижают, когда меня хотят приклеить к этой персоне. Персона это одно, а я это совсем другое. И персона без меня ноль, пшик. Ну, взагалі, якщо так казати, це теоретичне знання. Я зрозумів, що ви хочете сказати. От, наприклад, людина. Людина в Конституції є особа. Ні, ні. Я щас, ну, я, извините, ну, це діалог, ну, це якщо є питання. Людина від народження наділяється правом. Є невід'ємні права, які від народження. А є права Уточнююче питання. А ким наділяється? Конституції, нашої держави. Конституція виділила. Ну, вибачте, це брехня. Людина наділяється правами від Творця. Ну, я зрозумів. Не держава робить людину, а Держава людина, зафіксувала. робить Давайте розглянемо. державу. Зрозумів, я вас... Створює державу. Ну, це ж все одно повинно бути Розумієте? зафіксовано. Держава зафіксувала по Конституції. Підтвердило обов'язок Во. свій Ну, от. на Я- основе я конов згоден, я мироздания, згоден. на Підтвердила основе конов обов'язок. мироздания соблюдать эти права. Вот. Это только обов'язок, но не, она не является эмитентом этих прав. Понимаете? Вот в чем вопрос существенный. Давайте я від це Хорошо, да, да. І така альтернатива. От у вас є ваша волевиявлена людина, Так. документ. А якщо в ньому зробити невеликий випуску, блок і зазначити документ, наприклад, у вас є водійське посвідчення. А який у вас документ є, який передбачений законом? Ну, наприклад, загранпаспорт. Загранпаспорт. Зробити виписку, серію, номер, і ну, внизу там. І пред'явити пару, ну, декілька разів його разом з цим документом і составити принцип преюдиції. Коли вже ви Принцип чого? преюдиції, коли вже не потрібно доказувати це преюдиція. Коли Я вже не коли Типа вже афидевит потрібно- какой-то или как? Коли вже не потрібно доказувати те, що вже доказано. От А. ви доказали, що ви Анжеліка, ви пред'явили людину, Я жінка. жінка, А ну, імена ім'я, в мене можуть різні бути. який ви там зазначили, який в загранпаспорті, ви пред'явили його, ви показали і людину, і цей загранпаспорт. І він прописаний в вашому волевиявленні. І все. У вас є серія номер, який прописаний. Потім ви просто показуєте людину з цією серією номеру, пропускає, бачиться. Ну, це хоча б для контрольно-пропускного пункту, не для суду, я за суд не можу говорити, для контролю. І вас же зрозуміють, що це ви. Нет. Чому? Вот сейчас вы просто предложили оферту присоединить особу к человеку. Человеку документы не нужны. И они до определенного времени и не были. Их не было в Зрозуміло. Як нам природе. вирішити це не конфлікт, а непорозуміння? Як нам? Непорозуміння. Непорозуміння. Да, ми просто дискутуємо. А да. як це вирішити? Мы будем как-то Я- спорить. А выречить можно только тогда, когда наконец-то вы начнете учить международное право и вообще юридические документы. Почему? Потому что
полиция сейчас, ну, я не говорю, допустим, судовая охрана — это вообще отдельный вопрос. Там, ну, я еще, правда, так не погружалась сильно, не знаю, но есть желание. Но очень часто сталкиваемся в последнее время, что полиция, вообще, ну, полицейские, которые выполняют непосредственно функции правоохранительных органов, да, не имеют юридического образования. Ну, это тотально, понимаете? Но о чем можно говорить тогда? Просто нужно знать, если уже заявляешь себя человеком системы, да, то нужно просто знать свою сферу досконально. Вот и все. І тоді ніяких непорозумінь. Це ніяке питання. Це зрозуміло, що якщо ти юридично представляєш якусь юридичну особу в праві, то ти повинен розуміти справу. Да. Це- Ну, иначе это просто, это называется бесчестие. Ну, если это не если этого нет, то это называется бесчестие. Человек впадает в бесчестие. Вот. Об этом идет речь. Почему громада уже сколько лет мы работаем на, ну, скажем, трудимся на этой ниве, чтобы донести это людям системы. Понимаете? Вот. И, ну, это печально, что непонимание такое. Вот такое ощущение, как будто вот Ну зазомбированы, добре, как якщо, зомби. наприклад, ми вирішили це питання і пропускаємо вас, вказаним документом волевиявлення через контрольно-пропускний пункт, а в суді вам суддя говорить представтеся та давайте встановимо вашу особу. І він вже не зможе відповідно до... А чому ви так вважаєте? Ну, я не буду за нього Я відповідати, була але... свідком у суді, і ну, ми добре порозумілися з суддєю. Причому там така ситуація інтересна була. Моя хорошая знакомая, она была ответчиком в суде, и она пригласила меня в качестве свидетеля. Вот. Но заявила она, в документе прописала, ну, кого приглашают на свидетеля, она пригласила именно Жінку. Да? Хорошо, спасибо. А повестка пришла, ну, электронная, вот судповестка, да, пришла на особу. Ну, я пришла, потому что мне нужно защитить права человека, да, ну, меня попросили, поэтому я пришла. Но когда я зашла в зал суда, то я четко объяснила судье, что была приглашена женщина свідком, але повістка прийшла на особу. Тому що особа прийти не може, бо це віртуальна персона. Прийшла жінка, як агент, яка представляє ту особу, яку ви там зазначили у цій повістці. Все, суддя мене зрозуміла, визнала мої права і вислухала моє свідчення. Розумієте? Та, ну, просто, як ви кажете, що ви можете представлятися різними іменами, головне, що людина. Головне, що людина. Як нам перевіряти, що це саме ви? От, наприклад, сьогодні ви прийшли Анжеліка, завтра там Юлія. Як нам це все Різні імена я мала... стандартизувати і перевіряти? Я зрозуміла питання, щоб не понести я відповідальність за це. відповідаю. Дивіться, різні імена я мала на увазі ім'я власне, ну, тобто Анжеліка, ім'я батька Миколаївна і ім'я роду. А як у вас в загранпаспорті зазначено ім'я? Яке? Анжеліка. Анжеліка, так? У нас і... Ну, понимаете, у нас действительно все очень запущено в том плане, что международные договора не виконуються, геть не виконуються. Хотя в 2021 году еще уже Зеленский Владимир Александрович, он подписал указ, связанный именно с тем, что, ну, как бы всем, как это сказать, органам системы, А що за указ? зобов'язуючи про соблюдення прав чоловіка, зобов'язуючи всі органи системи не просто не порушувати права людини, а й захищати, бо він, власне, у власній якості відповідає у міжнародній спільноті за він же є гарант Конституції, розумієте? Тому є він відповідальна особа саме в цій галузі. І оці особи, вони якраз, я чому кажу, що підставляють президента, саме такі особи.
Якщо цю справу довести до кінця, то ця людина має відповідати за своє. Бо Указ є президента, таке... я вас перебив про Ага. національну стратегію в сфері Так, прав людини. Да? от це саме цей указ. Я його прочитаю. Добре. Просто как-то это Ну, либо це наладится, тяжко либо... вирішити ці питання. Я думав, що буде... Ну, конечно, буде, вопрос але большой, но Я якби підниму це питання. если это никак не будет решаться, мы будем вынуждены Подожди, Саша, признавать подожди. правовую смерть, потому что, ну... Смотрите, вот да, еще вот такой момент, что я хотела сказать, как непризнание, это четко прописано, вот где точно не скажу, не помню, потому что... Так, дорогие уважаемые люди, для вас делаю рекламную итерацию. Вот все законы, которые защищают человека. А также вот QR, который здесь. Будьте здоровы, счастливы и едины с миром. Ура! Вот по центру цветка жизни, все единства явился наш человек живой. Ура!